Здравствуйте, меня зовут Поломарчук Владислав. Я являюсь руководителем общественной организации «Милосердие» Житомирской областной. И вы сегодня здесь увидите наше социальное патрулирование в среде бездомных жителей нашего города, таких же членов нашего общества, как и мы с вами. И я это социальное патрулирование я осуществляю вместе с благотворительной организацией «Прорыв Перемог», «Прорыв которые помогают мне в этом волонтеры. И здесь вы видите пункт раздачи горячей пищи. Здесь вы видите определенные категории людей, которые на сегодняшний день по каким-либо причинам оказались на улице. И неважно какая причина, но у них сейчас проблема, и они сюда приходят, чтобы получить горячую пищу. И сегодня хотели бы обратно, пользуясь случаем, обратно заострить ваше внимание, что проблема бездомности, она актуальна в нашем городе. И несмотря на все законодательные базы, которые существуют, и закон Украины о социальной защите бездомных граждан, в нашем городе отсутствует какая-нибудь э, структура, которая помогала бы э, на должном уровне помогать в этой категории населения. У нас отсутствует центр учета для бездомных граждан, где бы они могли бы регистрироваться, получать документы. У нас отсутствует элементарный душ, там, где они могли бы принимать горячую, ну, горячую воду. И ну, много чего отсутствует. що іще сказати. З якими проблемами стикаються безпритульні в зимовий період? І чим можна їм допомогти? Е-е Самое главное всё, да? Самая главная проблема, с которой сталкиваются безпритульные в нашем городе это безразличие наших городских властей и нежелание увидеть и признать эту проблему. самая главная проблема, с которой сталкиваются. Сталкиваются проблемой непонимания с органами власти, такими как милиция. Сталкиваются самая важная проблема, я еще назову самая актуальная проблема. Люди не могут, большинство из этих людей хотят вернуться в социум, но не могут. Из-за того, что нет документов, понимаете, из-за отсутствия каких-либо документов, их не воспринимают. Они не могут получить никакие социальные годы, они не могут получить никакую социальную помощь от государства, да, которая им предусмотрена. С, кем, с чем они сталкиваются в том, что они не могут принять горячий душ, И, то есть вследствие отсутствия горячей воды в зимнее время и у них ну, находится в, антисанитарных в условиях, то есть ночуют в подвалах, подъездах, чердаках, заброшенных домах. То есть вследствие этого у них возникает педикулез, и, то есть, и эта болезнь и, ну, развивается в них, и начинается очень, ну, проблема начинается очень Какую инициативу вы пропонуете? Мы предлагаем нашим городским властям открыть просто центр дневного пребывания для такой категории населения. Просто-напросто. Это элементарное какое-нибудь помещение где-то в среднем, чтобы это было квадрату 50-60 этого помещения, где мы бы могли бы за свои финансы обустроить душ, где мы могли бы за свои финансы наладить горячее питание и через социальное патрулинию разносить каждый жилой микрорайон нашего города где мы могли бы собирать у неравнодушных людей, могли бы э, приносить вещи, мы могли бы раздавать такой категории людей, чтобы они нас не пугали своим видом, понимаете? И то есть мы могли бы там проводить доброчебный осмотр такой категории, мы могли бы их перенаправлять в другие медицинские учреждения, ну и могли бы плотно с ними работать. Но нам, главное, надо помещение, потому что здесь вы видите одно Одно сообщество бездомных, на чулочной, в районе чулочной фабрики, другое сообщество, на Багуне третье, на полевой, четвертое, бумажная фабрика, тоже есть десяток людей, на полевой есть тоже свои. И то есть и они здесь не пересекаются, потому что ну, они не пересекаются, на восточной есть свои. А так, имея такой центр, имея такой центр, мы могли бы просто-напросто таких людей привлекать, потому что каждому из них охота помыться в зимнее время, каждому охота принять тарелку супа. И имея такой центр, они бы туда стекались, и мы бы могли бы вести с них этот учет и могли бы э, плотно с ними работать. Чи звертались ли в Минскую Раду с пропозицией да, создания такого центра? Да, я звертался в Минскую Раду и уже неоднократно в протяжении с 11 наша общественная организация нас начала работу с 2011 года, 2011 года. На протяжении с 2011 года я постоянно, периодически, раз в квартал обращаюсь в Мискураду со своей пропозицией. Там есть мои предложения, они рассматривают, но постоянно что-то перелаживается. Единственное, какую вещь они могут только делать, наши власти на сегодняшний день это в зимнее время, когда будет больше минус 10 градусов открывать пункты обогрева